Так. Хорошо. В принципе, тут ничего не изменилось. Только вот завели провода. Лечильник. Так, а тут щось непонятно робиться. А, завели эти трубы и стяжку поклала. Стяжка на полу. Ага. Зроблено. Ага. Ага. Понятно. Ага. Щось не бачу, щоб провода були заведені в эту в дырку. Гвоздь торчит, пластиковый вывод есть, а самих проводов нету. Еще место, шкаф тут лезет.